Всем привет! Сегодня покажу в работе вот такой вот крем жировместительный от компании Exi. И небольшая предыстория, в общем, почему я его использовал. Значит, сшил себе первый раз сумку, кожу, которую купил, первую шкуру я запорол, вот, вырезал неправильного размера. Хотел сумка, чтобы была коричневая, но в итоге шкуру запорол. Вторую покупать не захотелось, потому что дорого. В общем, была у меня кожа вот такого вот цвета. На видео он чуть светлее, хотя, ну, в общем, как гнилая вишня, может, чуть светлее. Вот, цвет мне для сумки, для изделия не подходил. В общем, не очень мне понравился. Но так как у меня достаточно много разных образцов красок, я попытался ее перекрасить. Сначала применил кремообразную краску коричневую, тоже от Exi. Получился вот такой вот эффект. Значит, остались разводы, и вышло не очень красиво. То есть тоже результат такой не устроил. Дальше попробовал нанести такую краску Best Coat, проникающую, тоже коричневую. Вышел такой цвет, немножко темнее получился. Вот, но такой вариант уже более-менее устраивал. Краска нанеслась на этом куске вот более равномерно. На сумку там большой кусок был цельный, где-то 70 на 50, вот такой вот. Там местами нанеслось как бы больше, местами меньше, то есть вышли такие как бы участки темнее, светлее, плюс при изгибах все же краска она как бы окрашивала не полностью из-за того, что я наносил небольшим количеством, то есть не пропитывал кожу. На изгибах, получается, она немножко осветляется, то есть выражается натуральный именно ее изначальный цвет, и получался такой эффект pull-up. В общем, вышло достаточно красиво. Попытаюсь в видео показать еще кусок сумки, в общем, как это выглядит. Но нужно было еще придать эффектности этой коже, потому что, вот как видите, она все равно такая матовая, непривлекательная. И вот разные там пятнышки видно, царапинки. Не очень красиво. И также у меня как бы скопилось определенное количество средств для защиты кожи. То есть я когда-то искал именно средства, которым можно обрабатывать свои изделия, которые придавало максимально защитные там свойства. Плюс делала поверхность красивую, пришел к тому, что идеального средства нету. Все, что дает более-менее долговечное покрытие и защитное, это воски с механическим нанесением, жиры, апритуры. Это такое, это временно, и то есть нету ничего долговечного. Все равно при каких-то использованных изделий они все стираются, протираются, там вода впитывается. В общем, все как бы изначально, если нужны защитные свойства, нужно покупать кожу уже с каким-то покрытием, которое не пропускает воду. Здесь же это растишка хорошо впитывает, и после нанесения в принципе тоже впитывает, но для меня как бы это не играет большой роли, потому что для меня это незначительно. Изделие будет использоваться в сухих условиях, под дождем, если раз где-то пробегу, то это не критично. Раньше, когда искал именно средства для защиты изделий, для возобновления каких-то свойств кожи, наткнулся на новости, что обрабатывают кожу вазелином. На рынках, допустим, если кожаные курточки там залежались сезон, то их натирают вазелином, кожа становится мягче, кожа становится привлекательной, она получает какой-то такой блеск, в общем, новизну. Поэтому у меня несколько есть разных кремов, восков. В общем, в работе решил применить вот этот. И, в принципе, результатом доволен.
так выглядит крем, как будто бы с небольшими какими-то гранулами. Наношу его обычной губкой. Видно, у нас сейчас жарко, и он прям тает. Наношу небольшим количеством. Заявлено, что этот крем еще для відновлення и захисту, то есть есть у него какие-то защитные свойства. Но так как я наношу небольшим слоем, то все равно кожа воду впитывает. Возможно, если его прям пропитать этим жиром, то будут какие-то защитные свойства. Но хотя при небольшом нанесении просто придается блеск, привлекательность, насыщенность цвета, вода впитывается, царапины появляются. Вот так вот нанесли. Я оставлял на ночь. То есть крему этому нужно дать впитаться, потому что сразу после нанесения поверхность жирная. Вот. Нужно дать впитаться. После нанесения вот он так выглядит. Время на впитывание я как бы не засекал, оставлял на ночь. То есть я сейчас в качестве примера просто покажу поверхность сумки, как получилось. Сама сумка выглядит таким вот образом. Как я и говорил, что есть участки светлее, есть темнее. Окрас такой достаточно интересный получился. По сравнению с начальным образцом кожи, вот можно сравнить. Крем этот жировместительный, он дал такой как бы блеск, насыщенный цвет стал, цвет чуть такой потемнел, насытился, и изделие уже выглядит более привлекательно. То есть в качестве финиша, если покрывать именно натуральную кожу, то достаточно интересное решение. При этом крем наносится очень просто, без каких там разводов, хорошо впитывается. Поверхность получается более привлекательная. Я еще себе обувь покрыл, тоже обновил. То есть, допустим, если, к примеру, обувь ложить на хранение, вот на зиму, можно натирать, и через на следующий сезон она будет выглядеть такой новенькой, красивенькой. С уверенностью могу сказать, что не зацикливайтесь на одном каком-то решении, на одном каком-то средстве, потому что их очень много, и каждое по-своему как бы дает свои какие-то свойства коже, нету каких-то универсальных, то есть каждое средство, оно подойдет под определенную работу, под определенный тип кожи. В моем случае, мне кажется, вот лучше подобного крема, я не скажу, что там только Иекси, допустим, вот этот именно жировместительный, есть еще различные там на основах воска. Вот, но данные крема, они подчеркивают такую натуральность, делают изделие более насыщенным, привлекательным и при этом сохраняют натуральность кожи, то есть не создают искусственную поверхность. Именно этого мне хотелось в моем изделии, и я этого добился. Если видео было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь и спасибо за просмотр.